мы будем начинать наше собрание. Будем просить у Бога благословения, будем призывать Его имя на этом месте. Потому что все, что бы мы ни делали, если в этом не будет Бога, мы своего рода, свое время как бы впустую теряем. Я понимаю, что время настолько драгоценно, что никто из нас не хочет его впустую тратить. Во-первых, его и так не хватает обычно. Еще впустую тратить никто не хочет. Поэтому во всем, что мы не делали, мы должны понимать, чтобы мы эффективно, как Библия говорит, чтобы мы дорожили временем. Дорожите временем. Надо дорожить временем. Поэтому просто будем просить, чтобы Бог, Он был с нами. Чтобы Он высвободил, на самом деле, свое благословение. Чтобы Он высвободил свое присутствие среди нас. Чтобы Его Слово сегодня, оно могло не просто звучить с кафедры, но оно могло звучить в наши сердца. Чтобы мы приняли это Слово для своей жизни, для своей судьбы. Аминь. Аллилуйя, Господь Бог, мы величаем имя Твое. Господь Бог, мы прославляем Тебя. Господи Боже, спасибо Тебе. Ты благий, Ты прекрасен. Господи Боже, мы величаем Тебя на этом месте. Господи Боже, мы восхваляем имя Твое. Господи Боже, мы восхваляем Тебя на этом месте. Мы благодарим за любовь, мы благодарим за присутствие Твое, мы благодарим за кровь Твою, Господь. Мы благодарим за возможность, Боже, собраться вместе с братьями и сестрами, Господь. Боже, единым духом возносить хвалу Тебе, возносить благодарение имени Твоему, возносить славу, Господь Бог, Твоему имени. О Боже, мы благодарим Тебя. О Боже, мы славим Тебя. Аллилуйя. Мы славим. О, мы славим, мы славим, мы славим имя Твое. Прекрасный, везде сущий Бог, скала нашего спасения, твердыня наша. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим и славим имя Твое. Благодарим и славим Тебя, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. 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 На самом деле нам нужен Дух Святой. Дай Богу славу. Дай Богу славу. На самом деле, послушай, ты в Доме Божьем. Ты в церковь, это место веселья, это место радости. Послушай, знаете, царь Давид говорит, возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в Дом Господень. Послушай, мы думаем, что радость от того, что у тебя золотой дом, у тебя там, я не знаю, там хрустальная машина, я не знаю, но царь Давид, у которого все было, он говорит, что я возрадовался, когда сказали мне, пойдем в Дом Господень. Он находил радость в чем-то ином, чем в том ты и я мы находим. Он находил радость в Боге, в храме. Он знал, что он идет в Дом Божий. Он знал, что он идет на собрание. Он идет на том месте, где он встретится с тем, который хозяин всего. Он встретится с Богом. Нету ничего лучше, чем эту встречу. Он знал об этом. Он говорит, я возрадовался. Мы бы с тобой возрадовались, когда сказали бы, что там у тебя еще там новый кон появился. Там, я не знаю, там новый дом, там новая квартира. Да, это приятно, радостно. Но послушайте, есть момент, когда у тебя в твоих отношениях с Богом, когда ты понимаешь, что нету ничего лучше, чем когда у тебя получается прийти в Его присутствие. И мы с тобой должны расти до такого понимать, что да, это нужно, но есть главнее. Есть нужное, а есть главное. Есть прилагательное и есть основное. И царь Давид понимал, что все, что он имеет, все, чем он владеет, все это прилагалось ему. Это было прилагательное. Это не было основное. Основное, он знал Бога. Он знал Бога. Аминь. Поэтому, дорогой брат, дорогая сестра, слава Богу за то, что у нас есть. Мы ради, мы благодарим Богу за это. Но послушайте,
нету ничего важнее, чем твои отношения с Богом. Нету ничего ценнее и нету ничего дороже, чем это. Аминь. Величие царя, святость и красота, радуйся, земля, радуйся, земля. Он сокрушает зло, мой Бог творец всего. Трепещут силы тьмы от голоса Его. Велик наш Бог, пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог, велик наш Бог, велик наш Бог, пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Начало и конец, Он вечности Отец. Им дышим и живем, им дышим и живем. Отец, Иисус и Дух, Он Бог и Он мой друг. В Нем сила и покой, Он верный агнец мой. Велик наш Бог, пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, велик наш Бог, наш Бог, велик наш Бог, пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Превыше всех имен, достоин только Он. Сердца поют, как велик наш Бог. Превыше, превыше всех имен, достоин только Он. Сердца поют, как велик наш Бог. Велик наш Бог, пой земной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Велик наш Бог, ты пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог.
все вокруг, глядя на нас, на наши жизни, на жизни наших семей, на жизнь наших детей, просто будет видеть, как Ты велик, Бог. О, Господь, благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь. Alléluia, Jésus. Пусть видят все, как Ты велик. Alléluia. Благодарю Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Царь царей. Nous te remercions, le roi des rois. Великий Бог, Tu es un Dieu élevé сидящий на престоле. qui est assis sur son trône. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Ты Seigneur. великий. Et tu es grand. И всякое колено преклонится пред Тобою. Et tout genou devrait fléchir devant toi. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Во Seigneur. имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Аминь. Дайте Богу большую славу, пожалуйста. Acclamons Слава pour le Богу. Seigneur, donnez un gloire Прославление au большое вам Seigneur, gloire à спасибо. Присаживайтесь, Бог вас благословит. Asseyez-vous, que le Seigneur vous bénisse. Добро пожаловать в Доме Божьем. Encore une fois de plus, soyez les bienvenus dans la maison de Dieu. Дом Божий – La maison de Dieu. это там, где утверждается истина Божья. C'est là où se confirme la vérité de Dieu. И Библия говорит, что церковь – это столб и утверждение истины. Et la Bible déclare que l'Église c'est des colonnes là où se confirme la vérité de Dieu. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Так что я рад, что мы можем познавать истину со всеми святыми. Voilà pourquoi je suis très content que nous pouvons connaître la vérité avec les autres saints. Аминь. Amen. Об этом Библия говорит. Et c'est ce que la Bible déclare. И сегодня я продолжаю тему, которую мы начали в прошлый раз. Aujourd'hui, je vais continuer le thème que nous avons commencé la fois passée. Название темы мы говорили о целях церкви. Le titre ou bien le thème de la prédication, c'était les objectifs de l'Église. Цели церкви, это была первая часть. Les objectifs de l'Église, nous avons parlé de la première partie. И я говорил, что когда я эту тему готовил, я пришел к заключению, что на самом деле для церкви есть три основные направления или цели. Voilà pourquoi quand j'ai partagé cette parole, j'avais dit que pour l'Église, il y a trois objectifs que j'avais partagés. И церковь должна служить Богу, L'Église doit servir Dieu, церковь должна служить верующим, l'Église doit servir les chrétiens, и церковь должна служить миру. l'Église doit servir le monde. Аминь. То есть это три основные. C'est trois branches différentes. И прежде чем я взял одно из этих направлений, я на прошлом собрании сначала объяснял вообще, что такое церковь. Avant d'avoir développé sur chacune de ces directions, j'ai d'abord donné la définition de quoi l'Église, Для того, чтобы нам легче понимать, и мы могли идти дальше. pour que ça soit facile à la compréhension et que nous puissions avancer dans le thème. И я немножко говорил о церкви, поэтому если вас не было, или вы можете просто посмотреть на YouTube, у нас есть эта проповедь, вы можете посмотреть, чтобы иметь представление о том, о чем я говорил. J'ai parlé un peu plus de l'Église. Si vous étiez absent, je vous recommande d'aller sur notre canal YouTube pour écouter la prédication, pour que vous allez comprendre de quoi on parle. И сегодня Et aujourd'hui, я возьму один из аспектов. je prendrai un de ces deux aspects qui restent. Один из трех аспектов, которые у нас есть. Un des trois aspects qui restent. Аминь. Amen. Но прежде чем мы туда пойдем, Avant d'aller dans cette direction, я хотел немножко показать некоторые фотографии, потому что вы помните, мы молились за нашего брата Давид. Он поехал на миссионерскую поездку. И есть просто некоторые фотки. Можно свет как-то выключить? Ну, нормально видно, да? То есть это они с командой, это еще в Америке, вот перед вылетом. ça c'est notre frère David, nous avons prié pour lui, il est parti en missionnaire en Afrique, ça c'est en Amérique avec toute l'équipe avant qu'il puisse aller en Afrique. И можно еще, если вот, это там уже, видите, там много присков уже с ним рядом. Là-bas, c'est déjà, vous voyez qu'il y a beaucoup de prisques qui sont déjà à côté de lui.
Вот. Это, видите, это он уже на сцене, там идет евангелизация, видите, да, то есть вот, он в команде, видно, что он фотографирует, то есть он тут, и большая évangélisation. Et là, vous regardez la photo, il est sur la scène. Il y a déjà l'évangélisation qui bat son cours. C'est lui qui a fait la photo, donc il est sur la scène. On говорит здесь. Il est assis quelque part ici derrière la tête de la femme. Да. Так что слава Богу, что он там на самом деле. И дальше еще можно посмотреть. Gloire à Dieu qu'il est là-bas. On peut encore voir les photos. Это в больнице, слева это в больнице. Они посетили больницу с проповедью Евангелия также. Ça, c'est ils ont visité un hôpital avec l'évangélisation également. И это просто на улице, там, ну, на евангелизации просто на улице вот, фотографировано. Les enfants en jaune, c'est juste dans la rue au moment de l'évangélisation. Amen. Amen. Поэтому мы благословляем его пребывание там. Voilà pourquoi nous bénissons son séjour là-bas. И мы благословляем то время, которое он там имеет. Et nous bénissons le temps qu'il va avoir là-bas. И пусть Царство Божие, Слово Божие проповедуется. Et que le royaume de Dieu, que la parole de Dieu puisse être transmise là-bas. Поэтому считай, что и ты там тоже. Et tu peux en considérer que toi aussi tu es là-bas avec. Amen. Почему? Ну, потому что мы пожертвовали, и церковь тоже пожертвовала. Поэтому мы не смогли там быть, но он там есть. Pourquoi? Parce que nous avons sémé, l'église a sémé, nous n'avons pas pu être là-bas, mais lui il est là-bas, mais tu es là-bas au travers de ta sémence. Amen. Amen. Дайте Богу большую славу. И мы еще раз благословляем его пребывание там, и всю команду благословляем. On acclame le Seigneur, on bénit son séjour là-bas et on bénit toute l'équipe là-bas. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, сегодня я буду говорить именно о одном из трех направлений. Aujourd'hui, je vais parler d'une des trois directions qu'on a parlé. И это связано с этим, то, что эти фотографии я показал как раз. C'est en relation avec les photos que je viens de montrer. Мы будем говорить сегодня о служении миру. Nous allons parler aujourd'hui de servir le monde. Amen. Amen. То есть я повторяю, что есть три направления. Je répète qu'il y a trois directions qu'on avait parlé. Церковь должна служить Богу. L'église doit servir Dieu. Церковь должна служить верующим. L'église doit servir les chrétiens. И церковь должна служить миру. Et l'église doit servir le monde. И мы начинаем с третьего. То есть церковь, когда она служит миру. Et nous commençons avec la troisième direction. L'église quand elle sert le monde. И нам нужно понимать, что весь мир, в котором мы живем, он был сотворен Богом. Et nous devons comprendre que le monde dans lequel nous vivons a été créé par Dieu. И Бог является хозяином всего. Et Dieu est le propriétaire de tout ce que nous voyons. И мы также с вами знаем, что один из его творений, то есть дьявол, он возгордился однажды, он поднял мятеж или бунт, и он был сброшен. Et nous savions avec vous, une des créatures de Dieu, c'est le diable qui un jour s'est enorgueillé et puis il est parti contre le Seigneur, il a été jeté du ciel. И в его падении он привлек с собой третью часть ангелов. Et quand il est tombé, quand il a été jeté, il a pris un tiers des anges avec lui. И Бог послал Сына Своего Единородного Иисуса Христа, Et le Seigneur a envoyé son Fils unique Jésus-Christ чтобы спасти и вернуть людей в правильном положении пред Богом. pour sauver et ramener les gens sur la bonne direction, sur le bon chemin par rapport à Dieu. Поэтому Иисус, Он спаситель мира. Voilà pourquoi Jésus est le sauveur du monde. Он спаситель мира. Il est le sauveur du monde. Он не спаситель от мира. Il n'est pas le sauveur qui vient du monde. Он не спасает нас от мира. Он спасает весь мир. Il ne nous sauve pas du monde, mais il sauve tout le monde. Скажу так. Je dirais, Спасение, оно не есть эвакуация из какой-то вот из того, где мы находимся, чтобы нас какое-то новое место. Спасение, которое Бог говорит, это освобождение. le salut dont on parle, ce n'est pas l'évacuation de quitter l'endroit où nous sommes pour un autre endroit. Non, ça veut dire que c'est Dieu qui nous sauve. Потому что иногда, когда бывают какие-то стихи, бедственные стихи, когда говорят о спасении, там, допустим, наводнение или там пожар, тоже спасение, то есть спасают тоже. Берут людей, прямо эвакуируют, то есть их спасают. Иисус не этим занимается. Et quand on parle du salut,
quand on a des catastrophes naturelles, qu'il y a l'inondation, il y a des gens qui viennent pour évacuer des personnes qui sont dans ces endroits-là, on les amène dans un autre endroit. Mais Jésus, ce n'est pas ce genre de salut qu'il a apporté. Il est venu pour nous sauver. On спасает нас, то есть Он освобождает нас от иго рабства. Il vient pour nous délivrer de l'emprise de l'esclavage. И в Евангелии от Иоанна, 17 главу, стих 15 написано. Dans l'évangile de Jean, le chapitre 17, le verset 15, il est écrit, Это слова Иисуса Христа. ce sont les paroles de Jésus. Он говорит, не молю, чтобы ты взял их, то есть ты взял и учеников из мира, но чтобы сохранил их от зла. Il dit, je ne prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver du mal. То есть, другими словами, если бы Господь, Бог хотел, чтобы мы не были здесь, мы бы спаслись, Он бы нас сразу забирали бы. Нет, не этим Он занимается. D'autres mots, ça veut dire que si Jésus ne voulait pas que nous soyons ici, quand il nous a sauvés, il nous aurait pris de ce monde. Non, ce n'est pas ce que lui il fait. Он говорит, я молюсь. Не чтобы ты их забрал, но чтобы ты их хранил. То есть Бог дает нам защиту, безопасность, будучи здесь. Et il dit, je prie pour que tu les ôtes du monde, mais que tu les préserves. Le Seigneur prie pour que nous soyons en sécurité ici. Amen. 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 Это очень важно. Et c'est très И important. в мире, в котором мы живем, когда мы говорим о взаимоотношениях, Dans le monde dans lequel nous vivons, quand nous parlons de relations, есть два понятия, которые я хотел бы подчеркнуть для нас всех. il y a deux compréhensions que j'aimerais souligner pour nous tous. Первое Premièrement, – это права, и второе – это обязанность. Premièrement, c'est le droit, et la deuxième chose, c'est la responsabilité. Amen. Amen. То есть во всех взаимоотношениях, во всех, Dans toutes les relations, есть права и обязанности. il y a les droits et il y a les responsabilités. И я хочу открыть одно местописание, 1 Коринфянам 9 главу. J'aimerais que nous ouvrons un passage biblique sur le premier livre de Corinthiens, le chapitre 9, le verset 16. Потому что когда мы с вами, Parce que quand vous et moi, будучи верующими, en tant que des chrétiens, говорим о наших отношениях с Богом, parlons de notre relation avec Dieu, а чаще всего мы говорим о наших правах. souvent nous parlons de nos droits. То есть права там на финансы, на здоровье, на благословение, на исцеление. Это наши права. Nous parlons de nos droits, avoir des finances, avoir la santé, avoir la bénédiction. Ce sont nos droits. Амен. Amen. Ну, как я сказал, там, где взаимоотношения есть, Comme je l'ai dit, là où il y a la relation, там есть и права, là-bas il y a et les droits, но также есть и обязанности. il y a également les responsabilités. Но некоторые иногда кажется, что есть только права. Et d'autres pensent qu'il n'y a que seulement des droits. И это большая проблема. Et c'est un grand problème. И другим кажется, что есть только ответственность. Et d'autres pensent qu'il n'y a que des responsabilités. Это тоже проблема. C'est aussi un problème. Вот. Грань, правильно. La limite qu'il faut avoir, Когда ты понимаешь и твои права, quand tu comprends et tes droits, но также и твои обязанности. et tu comprends également tes responsabilités. И апостол Павел, Et l'apôtre Paul, который мы всех уважаем, дорожим, ценим, que nous respectons tous, que nous honorons, que nous avons un écho pour lui. он что сказал по этому поводу? Et qu'est-ce qu'il a dit par rapport à cela? Он говорит такие слова. Il a dit ces paroles. 1 Коринфянам 9:16, как у вас там написано. Ибо если я благовествую, то нечем мне хвалиться, потому что это необходимая обязанность моя. И горе мне, если не благовествую. Si j'annonce l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de gloire, car la nécessité m'en est imposée. Et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. Итак, Et voilà. апостол Павел вводит какое-то понятие в нашу жизнь. Оказывается, Павел, что в моей христианской жизни у меня есть еще и обязанности какие-то. Et l'apôtre Paul ici introduit dans notre vie chrétienne le fait de comprendre que dans ma vie chrétienne, j'ai des responsabilités. И это правда. Et c'est la vérité. И он даже идет дальше. Il va un peu plus Он говорит даже, loin. горе мне. Il dit malheur à moi. Не я говорю,
Il dit, c'est pas moi qui parle. Не я, пастор Плюс, говорю, не я говорю, я просто привожу слова апостола Павла. C'est pas moi le pasteur plus qui parle. Je suis en train d'interpréter, de répéter les paroles de l'apôtre Он говорит, Paul. горе мне, если я не благовествую. Il dit, malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. Поэтому вопрос благовестия или же благовествования очень важен, должен стоять в любой поместной церкви. Voilà pourquoi la question d'annoncer l'évangile est très importante et doit se mettre devant toute église. И когда мы говорим сегодня о том, что церковь должна служить миру, Et quand nous disons aujourd'hui que l'église doit servir le monde, речь идет о том, что церковь должна идти с благовестием в мир. et là on est en train de dire que l'église doit aller annoncer l'évangile dans le monde. Амен. Амен. Церковь должна пойти. L'église doit aller. И еще тогда мы с вами еще убеждаемся в тем, что церковь это не здание, потому что здание не пойдет никуда. Et nous comprenons encore avec vous que l'église n'est pas une bâtisse parce que la bâtisse n'ira nulle part. Здание останется здесь. Церковь, тогда мы с вами должны идти и благовествовать. La bâtisse va demeurer ici, mais l'église c'est nous et vous. Nous allons partir pour aller annoncer l'évangile. И в чем же суть благовестия или благовествования? Et quel est l'objectif pour annoncer l'évangile? Что там является самым важным в этом послании? Et qu'est-ce qui est très important dans ce passage biblique que nous Мы avons говорим об Иисусе, On parle de Jésus. о том, что Он был на этой земле On parle de Jésus qui était sur la terre по Писанию. par rapport à la Он parole. жил по Писанию. Il a vécu selon les Écritures. Он ходил по Писанию. Il a marché selon les Он Écritures. служил по Писанию. Il a servi selon les Écritures. Он умер по Писанию. Il est mort par rapport aux Écritures. И также Он воскрес в третий день по Писанию. Et il est ressuscité le troisième jour par rapport à les Écritures. Это есть благовестие. Et c'est ça annoncer l'évangile. Можно более подробно читать об этом в первом послании к Коринфянам 15 главу. On peut lire en détail dans le 1er Corinthiens, le chapitre 15. Когда он говорит о благовествовании. И Суть благовестия. Et quand il parle d'annoncer l'évangile, Поэтому ты и я, voilà pourquoi toi et moi, мы призваны nous sommes appelés благовествовать миру. à annoncer l'évangile dans le monde. Не часть людей в церкви, Pas une partie des personnes à l'église, не часть верующих. pas une partie des chrétiens. Каждый христианин. Chaque chrétien, Апостол Павел хорошо сказал, что это необходимая обязанность для каждого верующего человека. l'apôtre Paul a bien parlé que c'est très important pour chacune nécessité И pour я даже chaque chrétien. осмелюсь сказать больше. Et je prenais le courage pour dire encore plus. Благовестие это занимало именно фактически это центром служения Иисуса Христа. Je dirais encore que annoncer l'évangile, c'est le centre du ministère de Ты Jésus-Christ. скажешь, пастор, он же там исцелял, освобождал то. Все это было, это разновидность Евангелия. Но суть была затрагивать сердца людей, чтобы люди примирились с Богом, услышали новую, благую весть. Et tu pourrais dire, pasteur, là-bas, il a chassé les démons, il a guéri les gens. Non, tout ça là, ce sont des différentes façons d'annoncer l'évangile. Le problème était que les gens soient connectés à Dieu, pour que leur cœur puisse être ouvert à Dieu. И нам всегда кажется, Et nous pensons toujours что наше время это самое тяжелое время. et que notre temps, c'est le temps le plus difficile. Во времена апостолов там легко было им, легче было им Au проповедовать. moment des apôtres, c'était beaucoup plus facile pour eux d'annoncer l'évangile. А в наше время вы что, как? Et vous pensez quoi? Dans notre temps, c'est comment? Но дело в том, что, знаете, для каждого времени есть свои сложности. Le problème est que pour chaque temps, il y a ses difficultés. В то время им было тоже очень тяжело. En ce temps, c'était aussi difficile pour eux. Просто эти препятствия, они видоизменились. C'est seulement ces barrières ont changé de forme. Но, по сути, как сложно было Римская империя, как и сложно и сейчас. Et en réalité, comme c'était difficile dans le royaume, l'Empire romain, c'est aussi difficile maintenant. И более тогда на фоне этого нам становится более понятна слова нашего Господа Иисуса Христа. Et maintenant, sur le fond de tout cela, ça devient beaucoup plus compréhensible les paroles de notre Seigneur Jésus-Christ. Евангелие от Луки, 10 главу. L'évangile de Luc, le chapitre 10. И во втором стихе он говорит: Et il dit dans le 2e verset, жатвы много, а делателей мало. la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Эти слова становятся очень актуальными. И тогда они были актуальными, и сейчас они актуальны. Ces paroles demeurent toujours d'actualité, que ce soit dans le passé ou maintenant, elles sont toujours d'actualité.
Но если мы помним то, что Иисус сказал во втором стихе, Et si nous nous rappelons de ce que Jésus a déclaré dans le chapitre, le verset 2, то мы должны тогда также обратить внимание на то, какой он совет дал, какой он рекомендации дал. nous devons également faire attention sur le conseil qu'il a donné, sur la recommandation qu'il nous a donnée. Это 3 стих. C'est le verset 3. Что он говорит? Qu'est-ce qu'il dit? Он так говорит. Итак, молите господина жатвы, Il dit, priez donc le maître de la moisson чтобы он выслал делателей на жатву свою. d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Аминь. Amen. Молите господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Priez donc, Идите, я посылаю вас как ангцев среди волков. priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Partez, voici je vous envoie comme des agneaux au milieu des loups. Смотрите, Regardez, он говорит, il dit, жатвы la много, moisson est grande. делателей мало. Il y a peu d'ouvriers. Жатвы много, La moisson est grande. делателей мало. Il y a peu d'ouvriers. Как это было актуально в то время, De la même manière que c'était d'actualité en ce temps, dans les temps passés, как и сейчас. et c'est la même façon maintenant que c'est d'actualité. Этот его вывод не потерял ни в коем случае свою актуальность. Et cette conclusion n'a pas perdu son actualité, le fait que c'est encore d'actualité maintenant. И он говорит, молите господина жатвы, чтобы он выслал делателей на жатву свою. Il dit, priez ici le maître de la moisson afin qu'il puisse envoyer des ouvriers dans sa moisson. Итак, Et voilà. обратите внимание, Faites attention ici. жатвы много. La moisson est grande. Согласно Иисусу Христу, Par rapport à ce que Jésus vient de dire, нету вопросов, нету проблемы с жатвой. il n'y a pas un problème avec la moisson. Жатва есть. La moisson est là, elle existe. Есть жатва. Il y a la moisson. Иисус здесь Ici, Jésus обращает внимание, что именно нам не нужно молиться, чтобы жатва была. Жатва есть. Нужно молиться, чтобы были те люди, которые скажут, я являюсь делателем, и я готов идти. Ici, Jésus attire notre attention. Il dit, nous ne devons pas prier pour dire qu'il y a la moisson. La moisson existe, mais plutôt nous devons prier pour que les gens puissent dire que moi je suis l'ouvrier, je vais aller travailler dans la moisson. Поэтому не нужно молиться чаще о неверующих, нужно молиться, чтобы они пробудились. Et il ne faut pas souvent juste prier pour les personnes qui ne sont pas des chrétiens, mais il faut prier pour des chrétiens pour que les chrétiens puissent avoir le réveil pour aller. Когда мы пробудимся, тогда мы пойдем, тогда мы будем делать. Он говорит, молитесь господина жатвы. Кто такой господин жатвы? Это Святой Дух, хозяин жатвы, чтобы он выслал делателей. Et quand nous serons réveillés, nous serons prêts à aller dans la moisson. Voilà pourquoi il dit, priez donc le maître de la moisson afin qu'il puisse envoyer des ouvriers dans sa moisson. C'est qui le propriétaire de la moisson? C'est notre Dieu qui va envoyer les ouvriers. Amen. Amen. Итак, Et voilà, дорогая церковь, chère Église, то, что Бог говорит, ce que le Seigneur déclare, это правда. c'est la vérité. Есть жатва. Il y a la moisson. Есть жатва. Il y a la moisson. Как и в то время было dans le жатвы temps, много, Il y avait, comme dans l'ancien temps, il y avait une grande moisson. как и сегодня Comme et есть maintenant. жатва. Il y a aussi la moisson. Вопрос не поменялся. La question n'a pas changé. Острота вопроса также не поменялась. Le fait que la question est d'actualité n'a pas également changé. Нужны делатели. On a besoin des ouvriers. Нужны делатели. On a besoin des ouvriers. Нужны делатели. On a besoin des ouvriers. И апостол Павел понимал это. Et l'apôtre Paul comprenait cela. Нужно молиться, On a besoin de prier чтобы были делатели. qu'il y ait des ouvriers. Нужно молиться. Nous avons besoin de prier. Поэтому, когда мы говорим о благовестии, Voilà pourquoi quand nous pensons d'annoncer l'évangile, молитва играет важную роль. la prière joue un grand rôle. Молитва играет как бы своего рода, он как стенорушитель, как, я не знаю, как ледокол, который идет впереди. La prière joue le rôle comme celui qui détruit les murs ou bien qui crée le chemin là où il n'y a pas le chemin, là où il y a la glace, ça brise la glace, c'est comme un brise-glace. Молитва
всегда должно предшествовать благовестие. La prière vient toujours avant d'annoncer l'évangile. Потому что привилегии Parce que le privilège и также ответственность et également la responsabilité, это наши. c'est la nôtre. Но мы понимаем прекрасно, Mais nous comprenons très bien, что если Бог не коснется сердца людей, они не покаются. si le Seigneur ne touche pas les cœurs des gens ne vont pas donner leur vie à Jésus. Аминь. Amen. Поэтому мы должны молиться. Voilà pourquoi nous devons prier. Молиться о чем? On va prier de quoi? Чтобы слово, которое мы с тобой проповедуем или благовествуем, чтобы оно не возвращалось тщетным, но чтобы оно совершало то, ради чего мы посылаем его. Pourquoi nous prions? Nous prions pour que la parole que nous apportons en évangélisant, que cette parole puisse accomplir ce pour laquelle elle était envoyée, qu'elle ne puisse pas revenir à Dieu sans avoir accompli son effet. То есть, чтобы слово доходило до сердца людей. Et que la parole puisse rentrer dans les cœurs des gens. Молиться, чтобы Бог открывал Prier, сердца неверующих людей. prier pour que Dieu puisse ouvrir les cœurs des personnes qui ne sont pas des croyants, Принятию Евангелия. pour recevoir l'évangile. Молиться и просить у Бога снять покрывало, снять как чешуя, которая у людей есть на глазах. Prier et demander à Dieu d'enlever le voile qui se trouve dans les yeux des gens. Потому что люди ослеплены. Parce que les gens sont aveuglés. Дьявол ослепил умы, чтобы люди не познали свет благовествования. Le diable a aveuglé l'intelligence des gens afin qu'ils ne puissent pas voir la splendeur de l'évangile. И ты и я мы должны прежде всего молиться об этом. Et toi et moi, nous devons d'abord prier pour cela. И также 2 Тимофея 2:26 написано. Et dans le livre de 2 Timothée 2 et 5, il est écrit, 2 Тимофея 2:26. И молиться, чтобы люди освободились от сети дьявола, который уловил их в свою волю. prier pour que les gens puissent se dégager des pièges du diable qui s'est emparé d'eux pour les soumettre à sa volonté. То есть люди, живя своей жизнью, C'est-à-dire des gens qui vivent leur vie. не я говорю, Библия говорит об этом, C'est pas moi qui le déclare. c'est la когда Bible они qui с Богом déclare. не живут, они уловлены в сети, и они поступают уже не по своей воле, но по воле князя, который господствует над ними. Et quand ils ne sont pas avec Dieu, ils sont pris dans le piège et ils ne fonctionnent pas par rapport à la volonté de Dieu, mais c'est par rapport à la volonté de celui qui les a tenus captifs. Это дьявол, C'est le diable. который держит их. C'est таким lui образом. qui les détient de cette façon. Потому ты и я мы должны молиться об этом, разрушать эти дела. Voilà pourquoi toi et moi nous devons prier par rapport à cela et détruire ses œuvres. Также De la même façon, молиться prier о том, чтобы Бог открывал двери, давал возможности для благовествования. pour que le Seigneur puisse ouvrir les portes qui donnent la possibilité pour annoncer l'évangile. В послании к Колоссянам 4 главу 3 стих Dans le livre de Colossiens, le chapitre 4, le verset 3, Павел, он умолял Колоссянам: l'apôtre Pavel. Paul a demandé aux Colossiens молитесь также и о нас, чтобы Бог отверз нам дверь для слова, возвещать тайну Христову. il dit, priez en même temps pour nous, afin que Dieu nous ouvre une porte pour la parole, en sorte que je puisse annoncer le mystère de Christ pour lequel je suis dans les chaînes. То есть молиться, чтобы Бог давал возможность, чтобы были такие случаи, где у тебя будет возможность делиться словом. Priez pour que le Seigneur donne les possibilités, que tu aies la possibilité de partager la parole с людьми. avec des personnes. Бог может открыть дверь, Dieu peut ouvrir une porte и у тебя будет прекрасная возможность с кем-то о Боге говорить. et tu vas avoir une excellente possibilité, opportunité de parler de quelqu'un, de Dieu. Но нужно молиться об этом. Mais tu as besoin de Просить prier pour cela. Божье. Demander à Я Dieu. христианин. Je suis chrétien. Есть обязанности у меня. J'ai des Дай responsabilités. мне возможности Donne-moi la с possibilité кем-то поделиться благой pour вестью, partager, annoncer Устрой l'évangile эту de quelqu'un. встречу. Organise cette rencontre. чтобы я мог поделиться Et que je puisse тем, partager что есть у меня, ce que j'en ai, тем, что я читаю, тем, что я вижу в Писании. ce que je lis, ce que je vois dans l'évangile. Вот, это наше, не просто наше желание или прихоти, это наша обязанность. Ce n'est pas juste notre désir ou bien nos caprices, non, ce sont nos responsabilités.
responsabilité. Amen. Amen. И также молиться Et prier également о том, pour que, чтобы Бог давал тебе и мне смелость et que le Seigneur nous donne, toi et moi, le courage свидетельствовать о Христе. de témoigner par rapport à Jésus-Christ. Деяния апостолов, 18 главу, Dans l'Acte des Apôtres, le chapitre 18, 9-10 стих. le verset 9 et 10, И те, которые давно в церкви, я об этом время от времени говорю, это те стихи, которые Бог дал мне для этой церкви. ceux qui sont dans l'église, de temps en temps, je partage ces passages bibliques. Ce sont les passages que Dieu m'a donnés pour notre église. Господь же в видении ночью сказал Павлу: не бойся, но говори и не умолкай. Дальше. Le Seigneur dit à Paul en vision pendant la nuit, ne crains point, mais parle et ne te tais point. Ибо я с тобою, и никто не сделает тебе зла, потому что у меня много людей в этом городе. Аминь. Car je suis avec toi, et personne ne mettra la main sur toi pour te faire du mal. Parle, car j'ai un peuple nombreux dans cette ville. Послушайте внимательно. Écoutez-moi de façon attentive. Бог говорит Павлу: Le Seigneur dit à Paul, не бойся, ne crains point, никто не сделает тебе зла. personne ne te fera du mal. Это обетование. Ça, c'est quelque chose que le Seigneur a donné. Потому что Павел, Parce que l'apôtre Paul, он немножко боялся, он не знал, как мне. il avait peur, il ne savait pas И comment Бог se comporter. увидел это. Et le Seigneur a vu cela. Если Бог говорит не бойся, это потому что он увидел страх в сердце Павла. Et si le Seigneur voit, il dit ne crains point, c'est parce qu'il a vu la crainte dans le cœur de l'apôtre Paul. Он говорит: не бойся. Il dit ne crains point. И то же самое слово Бог дал мне, когда церковь началась. Et la même parole начал le церковь. Seigneur m'a donnée quand on a commencé notre église. Не бойся, Ne crains point. проповедуй. Apporte juste la parole de Dieu. Никто тебе не сделает зла. Personne ne te fera du mal. Поэтому я об этом знаю. Voilà pourquoi je connais И cela. если я что-то сделаю другое, да, возможно, мне зла сделают. Но если ради благовествования за церковь, мне никто зло не сделает. Certainement, si je fais quelque chose d'autre, on pourrait me faire du mal. Mais si j'apporte l'évangile pour la parole de Dieu, personne ne me fera du mal. И я передаю также это слово церкви вам, Et je каждому. transmets également cette parole Не à toute бойтесь. l'Église. Ne croyez, n'ayez pas peur. Проповедуйте, Apportez l'évangile. благовествуйте. Annoncez l'évangile. И слово, которое мне было дано, Et la parole qui m'a été donnée, и Бог, знаете, когда размышлял этим словом, et vous savez, quand je réfléchissais sur ces pensées, я увидел, j'ai vu, что Бог не сказал мне: le Seigneur ne m'a pas dit, у меня для тебя все люди в этом городе. il n'a pas dit que pour moi, dans cette vie, pour toi, j'ai tout ce monde. Есть много людей. Il y a beaucoup de gens. То есть много, которые будут здесь, есть много, которые будут в другой церкви, есть другой церковь. Il y a beaucoup de gens qui seront ici, il y a d'autres qui seront dans d'autres églises. Это нормально. C'est normal. Это нормально. C'est normal. Мы должны иметь видение то, которое у нас есть, как церковь. Nous devons avoir la vision de la parole que le Seigneur nous a donnée comme И église. идти в согласии с этим словом. Et marcher conformément à cette parole. Поэтому нам нужно молиться, чтобы иметь смелость и дерзновение. Voilà pourquoi nous devons prier pour avoir le courage d'annoncer l'évangile. Ефесянам 6 главу. Le livre d'Éphésiens, le chapitre 6. 6, 19 и 20. Стихи 19 и 20. le verset 19 et le verset 20, Он просит молиться il demande qu'on puisse prier. и о нем также. Il demande qu'on prie également pour lui. Он говорит: и о мне, Il dit, priez pour moi, дабы мне дано было слово устами моими открыто с чем? С дерзновением. il dit, priez pour moi afin qu'il me soit donné, quand j'ouvre la bouche, de faire connaître hardiment et librement le ministère de l'évangile. Возвещать тайну благовестия. Дальше, 20 стих. On lit le verset 20. Для которого я исполняю посольство в узах, дабы я смело проповедовал, как мне должно. Pour lequel je suis ambassadeur dans les chaînes et que j'en parle avec assurance comme je dois en parler. Амин. Аминь. Апостол Павел, он просил: молитесь, пожалуйста. Я хочу слово с дерзновением, я хочу слово смело проповедовать. Et l'apôtre Paul demande à ce qu'on prie pour lui. Il dit que je veux annoncer l'évangile de façon, avec assurance, hardiment également. И в другом месте апостол Павел говорит, что я
Paweł nie jest już błogosławienie Chrystowa. Et d'autres mots, l'apôtre Paul dit que moi, je n'ai pas honte d'annoncer l'évangile de Jésus-Christ. Ja nie jest już błogosławienie. Je n'ai pas honte d'annoncer l'évangile. Ja nie jest już błogosławienie Chrystowa. Je n'ai pas honte d'annoncer l'évangile de Jésus. Дорогие, мы стыдимся благовествования, да или нет? Chers frères, nous avons honte d'annoncer l'évangile, oui ou non? Если ты стыдишься благовествованию, Et si tu as honte d'annoncer l'évangile de Jésus, тогда чем ты хвалишься? en quoi, pourquoi tu te glorifies? Тогда чем ты? Потому что хвалящийся, пусть хвалится всем, что он знает Бога. Он может делиться этим. Но если ты благовествование, тогда в чем? Ну чем? Celui qui te glorifie doit se glorifier du fait qu'il connaît Dieu. Mais si tu as honte d'annoncer l'évangile de Jésus, en quoi tu te glorifies? Послушайте, Écoutez-moi, это обязанность. c'est la responsabilité. Это обязанность C'est la responsabilité верующего человека pour un chrétien проповедовать, d'annoncer l'évangile, делиться. de partager, de Словом. témoigner la parole. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что мы живем в том мире, Parce que nous vivons dans un monde, и ты, и я, et toi et moi, когда мы видим, quand nous voyons что церкви мало или же меньше и меньше фокусируются на благовестии. que de moins en moins les églises et nous nous focusons sur annoncer l'évangile. Церковь заботится о своем внутреннем убранстве, L'église s'occupe de son organisation interne, чтобы у нас были хорошие колонки, que nous puissions avoir des bons baffes, хорошие микрофоны, des bons microphones, чтобы красиво было, чтобы светло, красиво было. et que ça soit joli, qu'on ait plus de lumière ici, Чтобы вот, у нас были вот такой тоже вот инструменты, et que nous ayons également ce genre d'instrument можно было играть, qu'on peut jouer, и красиво для слуха, все хорошо. et que ça soit bon à l'entendement et que tout soit bon. Но послушайте, Mais écoutez-moi, это все хорошо. tout ça là c'est bon, Но это не то, что Богу нужно. mais ce n'est pas ce que le Seigneur a besoin. Повторяю, Je répète, это хорошо. tout ça là c'est bon, Это хорошо. c'est bon. И заметьте, это хорошо для кого? Et remarquez, c'est bon pour qui? Нам. Pour nous, nous. Нам хорошо, чтобы тепло было. C'est bon pour nous que nous soyons dans un endroit qui est Нам chaud. хорошо, чтобы светло было. C'est bon pour nous que là où il y a la lumière, Чтобы звучало хорошо. il y a un bon son. Поймите, я не пробую, я что показываю, что это хорошо, но это все это хорошо, это нам хорошо. Comprenez, je montre seulement, je ne suis pas con, je montre seulement que tout ça là c'est bon, mais c'est bon pour nous. Верующие мы заняты Nous les chrétiens, nous sommes occupés по большей части souvent, своим устройством. nous nous occupons de faire nos affaires. Работой. Nous travaillons, Это неплохо, это хорошо. c'est pas mauvais, c'est une bonne chose. Семьей. On s'occupe de notre famille, Это хорошо. c'est une bonne chose. Лучшую машину. On veut une voiture meilleure que celle qu'on avait d'avant, Лучший дом. une meilleure maison. То есть своим комфортом. C'est-à-dire qu'on s'occupe pour notre confort. Это неплохо. Ça, c'est pas mauvais. Вопрос простой. La question, elle est simple. Когда мы заботимся о Божьем, Quand on s'occupe de ce qui est de Dieu, когда мы начнем заботиться о Божьем, quand nous allons commencer à nous occuper de ce qui préoccupe Dieu, это вопрос к нам, ко всем. c'est la question qu'on se pose à nous. Nous tous. И я говорю сразу, вопрос, он риторический, то есть не надо ответить, потому что каждый себе отвечает. Je dis que c'est une question rhétorique, que chacun ne puisse pas répondre, que chacun puisse répondre au fond de lui. Истина об евангелизации или же о благовестии, La vérité sur le fait d'annoncer l'évangile, она не сидит или же не стоит в центре жизни церкви. elle n'est pas assise au centre de la vie de l'Église. Послушайте, Écoutez, все, что в церкви есть, tout ce que nous avons à l'Église должно иметь цель миссионерства, должно иметь цель спасения людей. doit avoir un objectif d'envoyer les missionnaires, un objectif de sauver les gens. Все, что у нас есть,
Tout ce que nous avions должен послужить к тому, чтобы люди спасались. doit être servi pour que les gens soient sauvés. Если все, что у нас есть, служит тому, что у нас было хорошо, через время мы будем клубом, клуб слова жизни. Et si tout ce que nous avons permet seulement pour que ça puisse nous servir, à un certain moment, nous allons devenir un club qu'on appelle le club de la parole de vie. Это будет не церковь слова жизни, Ça ne sera pas l'église de la parole de vie. это клуб слова жизни. Ça sera le club de la parole de Где vie. есть и светомузыка хорошая, и музыка хорошая, Il y a la bonne и musique, il y a la lumière, люди хорошие. et les gens sont des bonnes personnes. Или же мы настолько святыми стали, Ou bien nous sommes devenus de tellement saints, настолько мы освящаемся, tellement que nous avons passé au travers de la sainteté что у нас не хватает времени для грешников. et que nous n'avons plus le temps pour les pécheurs. Чур, грешник. D'ailleurs, les pécheurs, qu'est-ce qu'on va faire avec eux? Вы понимаете, вот Comprenez? мы вот, на фоне нашей собственной святости Sur le fond de notre sainteté, грешнику нету места les pécheurs возле n'ont pas нас. le temps à côté de nous. Им нету места возле нас. Il n'y a pas le Послушайте, temps à côté de nous. Иисус Христос, Он был Jésus-Christ, непонятым фарисеем, il n'a pas été compris par les pharisiens потому что Он шел к грешникам. parce qu'il allait vers les pécheurs. Его звали другом мытарей и грешников. On l'appelait l'ami des pécheurs. Амин. Amen. Амин. Аминь. Вопрос не в том, что Он с ними дружил. La question, ce n'est pas que lui, il était en camaraderie avec eux. Вопрос в том, что Он влиял на них. La question est que lui, il avait une influence sur eux. Не дружба, если ты сам твердо не стоишь. Ce n'est pas le fait d'être ami si toi-même tu n'es pas debout, renforcé. Как я помню, когда мы начинали с пробуждения в свое время, когда в Украине еще были. Et je me rappelle quand nous étions en Ukraine, quand a commencé le réveil. Когда дискотеки только появились. Il y a eu l'apparition des discothèques. Ну, тут дискотека, я не знаю, кто-то... Но я понимаю, что вы все святые были всегда, поэтому... Ici, la discothèque, je comprends que vous tous, vous étiez des Но я saints, был hein. грешником, Moi, поймите. j'étais pécheur, comprenez-moi. Я был грешником, поэтому я ходил на дискотеку. J'étais pécheur, je partais dans les discothèques. И знаете, некоторые уверовавшие, Et vous savez, certains qui ont donné leur vie à Jésus, они стали евангелизации. ils ont commencé à évangéliser. Они говорят, нет, там есть грешники, которые уже собраны, я туда пойду. Il dit que là-bas, il y a des pécheurs qui sont rassemblés, je vais aller là-bas dans la discothèque. И я им проповедую слово. Et je vais leur apporter l'évangile là-bas, la parole. Иногда приходится звонить, приходите, заберите вашего. Parfois, il arrivait qu'on nous appelait pour dire, venez prendre votre qui est ici. Потому что этот евангелист Parce que celui qui est parti, entre parenthèses, de l'évangile, пришел туда, il est arrivé là-bas, напился, il a tellement и начал bu, буянить, извините, между выражение такое. il a commencé à faire tout ce que les pécheurs font. И драться, и приставать, и... Se battre, Евангелист. entre guillemets, évangéliste. Когда Иисус был другом грешников, потому что Он мог на них влиять. Quand Jésus était l'ami des pécheurs, c'est parce que lui, il pouvait influencer sur les pécheurs. Не они на Него, они не меняли Его образ жизни. Именно Его, Он, через свое присутствие, через Слово, Он влиял, и их образ жизни менялся, но не наоборот. Ce n'est pas les pécheurs qui ont influencé Jésus, ce n'est pas leur manière de vie qui a changé Jésus, mais c'est plutôt Jésus par sa vie qui a changé leur manière de vivre. Amen. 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 Иисус говорит, Марка 16:15. Марка 16:15. L'évangile de Marc, le chapitre 16. Слова Иисуса. Идите verset по всему 15. миру и проповедуйте Евангелие всему творению. Il dit, allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Что не хочу сказать, все твари, знаете, ну. On peut dire, bon, toute la création. Русский язык богатый слишком. La langue russe, c'est une langue qui est riche. Аминь. Amen. Поэтому идите, проповедуйте всему творению Божию. Voilà pourquoi allez prêcher la bonne nouvelle à toute la création de Dieu. Он не сказал им, прячьтесь. Il ne leur a pas dit, allez vous cacher. Он говорит, идите. Il a dit, allez-y. Нужно идти. Il faut aller. Чтобы идти, как мне понимается, надо как-то встать. Comme je comprends, pour Желательно. aller, il faut se mettre debout.
No, желательно освободить место. Souvent, c'est de préférable laisser la place, Встать se mettre с debout, удобного места и идти. se mettre debout dans l'endroit là où on était assis de façon confortable. Послушайте, Écoutez-moi, согласно Библии, selon la Bible, это написано в 1 Тимофею 2 главу. il est écrit dans le premier livre de Timothée, le chapitre 2. 1 Тимофею 2, с 1 стиха, там где написано, что молитесь за власть начальствующих и так далее. И написано, ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Et là où c'est écrit, nous devons prier pour tous ceux qui nous dirigent, pour les autorités. Il dit que c'est bon pour notre Seigneur Jésus-Christ qui est notre Sauveur. Итак, Бог хочет, Dieu veut чтобы все люди спаслись. et que toute création, toute personne soit sauvée. И Бог не только посылает, Dieu n'envoie pas seulement, Бог не только посылает. Dieu n'envoie pas seulement, Давайте вспомним с вами историю творения. et c'est un peu de nous rappeler de l'histoire de la création. Бог сотворил человека, Dieu a créé l'homme, Адама и Еву. Adam et Ève, И они согрешили, et ils ont péché, и они были отлучены от Бога. et ils étaient chassés de la face de Dieu. И смотрите, Et regardez, Бог спрашивает, Dieu demande, Бог такие слова, Адам, где ты? ce genre de questions, il dit, Adam, tu es où? Бог это, знаете, Бог ничего не просит того, что Он не делает. Le Seigneur ne demande pas ce qu'il ne fait pas, Или того, что Он не может делать. ou bien ce qu'il ne peut pas faire. Адам, где ты? Adam, où es-tu? Бог был инициатором искать грешника. Le Seigneur était l'initiateur d'aller rechercher le pécheur. Миссионерство не началось в 18 веке. Les missionnaires n'ont pas commencé au XXe siècle. Первый миссионер это сам Бог. Le premier missionnaire, c'est lui-même Dieu. Адам, где ты? Adam, où es-tu? Бог искал, где ты, Адам, где? Dieu cherchait, où es-tu, Adam? Он не только говорит, идите и проповедуйте. Он сам, он показывает всегда пример. Человек согрешил, человек был лишен славы Божьей. Но Бог, вопрос не в том, что Бог Адама не видел, это не в этом вопрос. Dieu ne dit pas seulement allez évangéliser. Non, Dieu va vers la personne. La question n'est pas de dire que Adam est sorti, mais Dieu est parti le rechercher. Поэтому, когда Бог спрашивает, Адам, где ты? Вопрос не в том, что как-то Адам так спрятался под кустом, настолько сильно спрятался, что Бог его не видел. La question n'est pas quand le Seigneur lui pose la question, Adam, où es-tu? Ça veut dire que Adam s'est tellement caché sous les buissons que Dieu ne T'as ni c'est pas fait ça la ton question. вопрос. C'est pas ça la question. Бог видел Адам. Dieu voyait Adam. Адам, где твое сердце? Adam, où est ton cœur? Ты сейчас с кем? Tu es avec qui maintenant? Я знаю, где ты находишься. Je sais là où tu te trouves. Я вижу тебя. Je te vois. Ты даже спрятался, я вижу. Tu t'es même caché, je te vois. Твое сердце где? Où est ton cœur? Я тебя не таким сотворил. Je ne t'ai pas créé de la sorte. Ты не был таким. Tu n'étais pas comme cela. Ты был праведным. Et tu étais une personne qui marchait juste, tu étais juste. Адам стал как Захей. Adam est devenu comme Zachée. Потому что имя Захея означает праведный тоже. Le nom de Zachée veut dire juste. Но когда Иисус пришел, проходил мимо, Et quand Jésus est venu, il passait à côté. Иисус зашел, кем был Захей уже? Он был начальником мытарей. Qui était Zachée? C'était lui le chef de ceux qui prenaient les impôts là. Он перестал соответствовать своему имени. Et il ne répondait pas à la définition de son nom. Захей, праведник, Zachée, чистый. juste. Celui Кем он стал? Ненавидимый всеми, потому что он делал неправильно. Qui il est devenu? Il est devenu la personne que les gens ne voulaient plus voir parce qu'il ne faisait pas les bonnes choses. Иисус говорит ему,
Ya budu vtoyo mdomi. Jésus lui dit, moi je serai dans ta maison. Ya idu iska tibia. Ya viens te ya chercher. tibia idu. Je viens chez toi. Bogo vet Adam gdeti. Dieu demande la question à Adam, Adam, où es-tu? Tibil pravet nim. Et tu étais juste. Justim. Tu étais pur Peredam noy. devant moi. Ti Pierre ti gdje. Maintenant tu es où? Pierre vi missionnaire. Le premier missionnaire. Etaniti, C'est pas yetania. toi, c'est pas moi. Etaniti katuna spirituel soleniet. Eta C'est pas sam. ceux qui sont venus avant nous. Katuri C'est lui-même idiot. Dieu. On ishit. C'est lui-même qui va chercher. On zalet va plus gdje. Il pose la question, où es-tu? Ikrome etava. Sans cela, Po obra sukak preach obludnom signe. comme par rapport à le fils prodige, On wychodit i smart weit, nie il sort, возвращается il regarde si mon enfant ne revient pas. И так как ты не возвращаешься, я не возвращаюсь, Et comme toi, tu ne reviens pas et moi, je ne reviens pas, мы приходим к Иоанна 3,16. Бог послал Сына Своего Единородного теперь. nous venons à l'évangile de Jean 3,16. Le Seigneur a envoyé son fils unique. Amen. Amen. Он зовет. Il appelle. Он выходит навстречу нет. Il sort pour la rencontre, il n'y a personne. Он Сына Своего Единородного, Il a envoyé son fils unique, единственного, l'unique, Иисуса Христа. Jésus-Christ. Он посылает Его теперь. Il l'envoie maintenant. Для чего? Pourquoi? Чтобы спасти тебя и меня. Pour te sauver et pour me sauver. Amen. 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 Поэтому у него есть моральное право просить. Voilà pourquoi il a un droit moral de demander, Потому что он делает это, то, что он просит. parce qu'il fait ce qu'il demande. Он показал по примеру. Il a montré par son exemple. Он послал единственного Сына Иисуса Христа. Il a envoyé son fils unique. У него не два. Il n'en a pas deux. Единственный. Il n'a pas deux fils uniques. Иисус Христос. Jésus-Christ. Который умер за твои грехи, за мои грехи. Qui est mort pour tes péchés et mes péchés. Библия говорит нам. La Bible déclare. Лука 19:10. L'évangile de Luc, le chapitre 10, le verset 19. Написано здесь, что «Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибших». Et l'évangile de Luc, le chapitre 10, le verset 19. 19:10. 19, 10. Сын Человеческий, le Fils de l'homme est Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui est perdu. Amen. Amen. Взыскать Chercher и спасти. et sauver. Взыскать Chercher и спасти. et sauver. Взыскать Chercher и спасти. et sauver. Вот то, ради чего Иисус пришел. Voilà pourquoi Jésus est venu. Пастор, я всегда думал, что Иисус пришел, чтобы я имел исцеление, чтобы я имел процветание, чтобы я имел, я не знаю, восполнение всех моих нужд и потребностей. Pasteur, avant je pensais que Jésus est venu pour que je puisse avoir la guérison, pour que je puisse avoir tout ce que je veux avoir, pour que tous mes besoins soient remplis. Оказывается, Apparemment, Jésus, пришел прежде всего il est venu d'abord avant tout взыскать pour chercher и спасти погибших. et sauver ceux qui sont perdus. Amen. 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 Я понимаю, конечно, это нам не очень удобно такую позицию. Je comprends que ce n'est pas trop confortable pour nous cette position. Pour nous. Потому что мы хотим, чтобы Иисус пришел не только спасти, но и благословить мою жизнь. Nous voulons que Jésus vienne pas seulement pour sauver, mais pour bénir également ma vie. Да, Oui, это часто и права. c'est une partie de tes droits. Но послушай, обязанность твоя теперь. Tes Теперь этот responsabilités. Иисус, Et ce Jésus, он говорит ученикам, il dit à ses disciples, Деяния 1:8, l'acte des apôtres, le premier verset, le verset 8. Деяния 1:8, L'acte des apôtres, le verset 1, le chapitre 8. chapitre 1, verset 8. Et chapitre 1, verset 8. Что написано там? Qu'est-ce qui est écrit? Вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самаре и даже до края земли. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit, survenant sur vous. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre.
Итак, Et voilà. Иисус, который был послан Jésus qui a été envoyé Отцом, par le Père, я специально эту тему не стал делить, евангелизировать, проповедовать или миссионерство. Это не богословский семинар тут. Просто я просто беру в общем. je n'ai pas voulu séparer ce thème sur l'évangélisation, envoyer les missions, parce que nous ne sommes pas dans une étude biblique. Мы не в семинар, поэтому... Nous ne sommes pas dans un séminaire. Только в воскресенье, чтобы какую-то тему делить, поэтому, глубже не могу пойти дальше. Я просто беру основные черты. Voilà pourquoi, comprenant que je n'ai que dimanche pour partager, voilà pourquoi je prends les grandes lignes. Библия говорит, что в Евреям, наверное, 4 главу, что когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего. Et la Bible déclare dans l'épître aux Hébreux, quand le temps est arrivé, le Seigneur envoya son Fils. То есть, когда пришла полнота времени, Бог послал Сына. Quand le temps est arrivé, Dieu a envoyé son Fils. Он для умерщвления за грехи наши. Et pour qu'il puisse mourir pour nos péchés. Бог послал Сына. Dieu a envoyé son Fils. Бог искал Адама. Le Seigneur cherchait Adam. Мы видим, это есть черты миссионерства. Et nous voyons, ce sont les traits de celui qui est missionnaire. И Бог с нас не требует ничего сверхъестественного такого. De nous, le Seigneur ne demande pas quelque chose qui est plus que ce qui est Он naturel. говорит, теперь идите по всему миру. Il dit que maintenant, allez dans tout le monde. Проповедуйте Евангелие. Apportez l'évangile. Крестите людей. Bâtissez les gens. Делайте их учениками. Faites d'eux des disciples. Это называется великое поручение. Ça s'appelle une grande La grande mission. mission. Великое поручение. La grande mission de la part du Seigneur. Идти с благой вестью. Aller avec l'évangile. Конечно, в наши дни мы замечаем, Bien sûr que dans nos temps, nous remarquons что и мы не можем об этом молчать, потому что это правда, это правильно. et nous ne pouvons pas nous taire, c'est la vérité et c'est la bonne chose à faire. Когда церкви занимаются благотворительностью, Quand l'Église s'occupe des biens œuvres bienfaisants, когда церковь строит школы, quand l'Église bâtit des écoles, когда церкви строят больницы, они строят les puits d'eau, как называется, колодцы, то есть quand l'Église миссионерская работа. bâtit ou bien construit des puits d'eau, des hôpitaux, То есть, un travail missionnaire. потому что когда мы говорим о миссионерстве или об евангелизации, есть внешняя миссия, есть внутренняя миссия. Parce que quand nous parlons du missionnaire et de l'évangélisation, il y a la mission intérieure et extérieure. Внешняя, то есть внутренняя миссия, это миссия, которая вокруг, то есть вот где ваша церковь, где вот вокруг вас, это вот как бы считается внутренняя миссия. Внешняя это миссия, которая когда мы поставим вне вашей зоны. La mission interne, c'est quand la mission se trouve dans votre région, là où vous êtes. La mission externe, quand nous envoyons des gens à l'extérieur de votre zone. И церковь делает очень много социальной работы. Et l'Église fait beaucoup de travail qui est social. Помогает бедным, Il aide одеждой и так les далее. habits, В том числе beaucoup de мы choses. тоже участвуем Et nous aussi, nous по мере своих возможностей и partageons так далее. par rapport à nos possibilités. Это хорошо. Ça, c'est une bonne chose. Это хорошо. C'est une bonne chose. Это хорошо. C'est une bonne chose. Ну, весть в том, что Иисус не умирал ради этого. La bonne nouvelle est que Jésus n'est pas mort pour cela. Иисус не умирал ради Jésus этого. n'est pas mort pour cela. Эти вещи, все, что делается, Ces choses qui se font просто подтверждают нашу веру. confirment seulement notre foi. Они то есть наши добрые дела, они подтверждают Notre bonne œuvre se наша confirme. приверженность того, чтобы помогать христианству. Мы помогаем, мы мирны и так далее. Le fait que nous aidons, nous apportons la paix. Но Иисус умирал на кресте, Mais Jésus est mort sur la croix чтобы люди получали спасение. pour que les gens puissent être sauvés, puissent recevoir le salut. Иисус умер на кресте, Jésus est mort sur la croix чтобы люди не шли в ад. pour que les gens ne puissent pas aller en enfer. Иисус умирал на кресте, Jésus est mort sur la croix чтобы было примирение между Богом Отцом и грешным человеком. qu'il y ait la réconciliation entre Dieu le Père et les pécheurs. Если церковь
Si l'Église ставит впереди именно эту социальную работу, при этом отодвигает назад проповеди слова, который может коснуться сердца человека и спасти его, тогда это неправильно. Si l'Église met en priorité le travail social, au lieu de mettre en priorité la parole de Dieu qui peut toucher une personne pécheresse, ce n'est pas la bonne chose à faire. Самые большие благотворительные организации, они не христианские. Les plus grandes organisations qui font le bienfaisance ne sont pas des chrétiens, ne sont pas des organisations chrétiennes. Это мирские. Ce sont les gens du monde. Кто там этот самый богатый в том году? Et celui le plus riche, là, Bill Gates, Билл Гейтс. Bill Gates, Он дал столько денег il на a donné благотворительность. autant d'argent pour les œuvres de bienfaisance. Но там нету благовестия. Mais là-bas, il n'y a pas l'évangile. Вы понимаете, о чем? То есть, поэтому мы, церковь, мы не можем конкурировать. То есть мы не делаем конкуренции. Они делают, мы тоже делаем. Нет. У нас разные миссии. Voilà pourquoi nous, Église, on ne peut pas savoir qu'eux, ils font, nous, on fait. Non, nous avons des missions différentes. Они облегчают страдания людей здесь. Et eux, ils aident les gens qui souffrent ici sur terre. А Бог Mais Dieu, хочет думать о человеке и здесь, и в будущем на вечность. Dieu veut penser à la personne maintenant sur la terre et sur quand il sera au ciel, Аминь. dans l'éternité. Amen. Итак, Et voilà. церковь не должна фокусироваться только вокруг поймите правильно, я говорю, я за. Мы должны помогать. Мы должны делать, и мы к этому призваны. Это правильно. Но Евангелие, благая весть, если помощь не сопровождается Словом Божьим, который может побудить человеку спастись, оно, как сказать, бесполезно, так скажем. L'Église ne doit pas se focaliser seulement sur la mission humanitaire. Si l'aide que nous envoyons n'est pas accompagnée de la parole de Dieu qui peut toucher une personne pour que la personne soit sauvée, dans ce cas, on n'a pas besoin de cette mission. Потому что Бог хочет, Parce que le Seigneur veut не чтобы все люди были накормлены по всему лицу земли. Lui ne désire pas que toutes les personnes sur la surface de la terre soient nourries. Бог хочет, Dieu désire чтобы все люди que toutes les personnes спаслись. Поймите правильно, поймите меня правильно. Comprends-moi Не говорю, что très пастор bien. говорит, что Бог там не любит людей. Я это не говорю, это проповедь. Je ne dis pas que le pasteur dit que Dieu n'aime pas les gens. Non, non, c'est une prédication. Comprenez-moi très bien. Надо взять не кусок, а мысль, вся мысль. Ne prenez pas juste une partie, mais prenez plus l'idée de la prédication. Для Бога важнее Pour Dieu, ce qui est plus important, душа человека, нежели хлеб у него дома. c'est l'âme de la personne et non le pain chez lui à la maison. Аминь. Amen. Как бы это ни звучало, как парадоксально, возможно, но это правда. Même si c'est dans l'entendement, c'est comme si c'est paradoxal, mais c'est la vérité. Бог хочет, чтобы все люди спаслись. Dieu désire que toutes les personnes soient sauvées. Аминь. Amen. И мы являемся с тобою Et toi et moi, nous sommes соработниками у Бога. des co-ouvriers chez Dieu. И Бог сказал, мы читали с вами Деяния апостолов, 1 главу, стих 8. Et nous avons lu avec vous dans l'acte des apôtres, le premier chapitre, le verset 8. Когда он говорит, что вы будете свидетели, когда примут Святого Духа, и будете свидетели в Иерусалиме, в Иудее, в Самарии и до края земли. Quand il dit que vous serez des témoins, comme vous allez recevoir l'Esprit Saint, vous serez des témoins en Judée, en Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. В Иерусалиме. À Jérusalem, Поймите одно. comprenez une chose. Иисус говорит, вы будете свидетелями где? Сначала в Иерусалиме. Jésus dit quoi? Vous serez d'abord des témoins où? À Jérusalem d'abord. Нету худшего места в то время, где начинается евангелизация или проповедь Евангелия, чем Иерусалим. Il n'y avait pas un mauvais endroit en ce temps-là, là où on pouvait commencer l'évangile, qui était pire que Jérusalem. Потому что именно в этом городе Parce que c'est dans cette ville, за несколько дней jusqu'à maintenant, убили on a tué того, кто себя возобновил celui qui s'est appelé спасителем. le Sauveur. И убили его при всех всенародно.
Et on l'a tué devant toutes les peuples. Все увидели. Tous, ils ont vu. Он говорит, что он воскресил мертвых. А где? Его убили, все ученики, все оставили его. Il a dit qu'il a ressuscité les morts. Il est où? Quand on l'a tué, tout le monde, les disciples ont dispersé. Tout le monde l'a laissé. Это было город позора. C'était une ville de honte. Иисус говорит, вот вы там начинаете. Jésus dit, là-bas vous allez commencer. Где вас знают. Là où on vous connaît. Их знали в этом городе. On les connaissait dans cette ville. Легче мне и тебе проповедовать в Северной Корее или там Южной Африке. C'est beaucoup plus facile pour toi et moi d'aller évangéliser en Corée ou bien en Afrique du Sud. Тебя там никто не знает. Parce que là-bas, personne ne te connaît. Мы придем туда ангелами будем. Nous viendrons là-bas, nous serons des anges. Чтобы тебе сказать, о, наверное, он не грешит. On va dire, oh, mais lui là, il ne pêche pas. Как он даже по земле ходит, мы Oh, regarde удивляемся. la manière dont il marche sur la terre. Как он, по идее, наверное, на земле, он, наверное, его ноги землю не касаются. Certainement, ses pieds ne touchent pas la terre. Иисус говорит, вы примите силу, Jésus dit que vous recevrez la puissance. но вы начнете в Иерусалиме, Vous allez commencer à Jérusalem, где вас знают, là où on vous connaît. где вас видели постоянно, вы с ними ходили. Là où on vous a vu, vous étiez tout le temps avec lui. Когда раздавали хлеб, Et quand on a partagé вы le раздавали pain, хлеб, некоторые люди помнят вас. c'est vous qui avez partagé le pain. Certaines personnes se rappellent de vous. Теперь он умер. Maintenant, il est mort. И вот приходите, говорите, что он Господь. Maintenant, Приходите. venez, dites qu'il est Seigneur. Иисус не облегчил им работу. Jésus ne leur a pas facilité le travail. Он говорит, теперь от Иерусалима, Il dit maintenant de Jérusalem, потом Иудеи. par la suite dans de la Judée, Потому что Иерусалим это было в Иудее, это регион. parce que Jérusalem était dans la région de la Judée. То есть, как если говорить в Лачине, там, допустим, этот как область, как называется тут, провинция, да? То есть, это город в этой провинции. Поэтому, говорят, вы сначала там, где вы, потом чуть больше. Comme on dit dans la ville et puis dans la province. Donc d'abord là où vous étiez en Jérusalem et un peu plus dans cette région, dans cette province. И потом, он говорит, Et après il leur dit Иерусалим, Иудея, потом Самария. Jérusalem, après la Judée et par la suite la Samarie. Самария почему? Самария Потому pourquoi? что есть некоторые вещи, которые сходство есть. То есть они имели те сами предки, но потом там, когда были ассирийские пленения, те взяли, потом они смешались, они были очень, так считались, как бы грешниками, там, ну, иудеи с ними не общались, так скажем. Et la Samarie, pourquoi? Parce qu'il y avait certaines ressemblances, parce que quand il y avait les choses avec la Syrie, ceux de la Judée ne s'entendaient pas avec ceux de la Samarie. То есть есть некоторые точки сходства. Они знали о Боге, так или иначе. Il y a quand même les points de ressemblance, de contact, parce qu'ils connaissaient Dieu. Другими словами, En d'autres mots, сегодня Бог не возьмет тебя отсюда и не пошлет тебя в мусульманский мир. c'est-à-dire que le Seigneur ne va pas te prendre maintenant, il va t'envoyer dans le monde musulman. Нет, Non, нет. non. Ты должен делать прeuves, ты должен как бы себе показать, вот возле дома, возле соседней улицы, там, в твоем регионе, более-менее. То есть ты не можешь прямо показаться и пошел в мусульманские страны. Tu dois d'abord faire tes œuvres dans la rue voisine. Где à côté нет de la даже maison. сходства, On ne ничего. peut pas t'envoyer directement dans un monde musulman. Là, il n'y a même pas une ressemblance. On ne peut pas. И потом уже Бог говорит, теперь, то есть после Самарии и края земли. То есть там, где возможно никакое сходство, ничего, туда идите тогда. Et après la Samarie, le Seigneur dit, maintenant vous pouvez aller jusqu'aux extrémités de la terre. Là, il n'y a même pas de ressemblance, là on ne vous connaît pas. Легче начинать с края мира. Почему? Ну, потому что там ты ангел, я ангел, меня никто не знает. Я приду сказать, что я не грешу. Ну, конечно, наверное, ты не грешишь. То есть, ну, тебя никто не знает. И меня никто не знает. Bien sûr, c'est beaucoup plus facile de commencer aux extrémités parce que personne ne te connaît là-bas. Là-bas, tu es un ange, si tu viens, tu dis que je ne pêche pas. Personne ne te connaît, dirait oui, il ne pêche pas. Поэтому начинаешь вокруг себя. Voilà pourquoi commence autour de toi. Это то, что Бог захотел. C'est ce que le Seigneur a Но voulu. чтобы мне начинать вокруг себя, тогда я должен подумать о своей жизни, как я живу. Mais pour que je commence autour de moi, il faudrait que je pense à ma vie, comment je vis. Потому как я начну, если не знают, что я окаянный грешник.
Comment je vais commencer s'ils savent que moi je suis un pécheur enraciné? Если они знают, что я поступаю так, так и так. Et s'ils ne savent pas que je me comporte comme ça, comme ça, comme ça. С каких слов я начну мою проповедь? Je vais commencer mon évangélisation avec quel mot? С какого угла я зайду? De quel angle je vais arriver? Но Иисус говорит, начните там, где вы есть. Jésus dit, commencez là-bas où là vous êtes. Но послушайте, Mais écoutez, это невозможно. c'est pas que c'est pas possible. У тебя есть Дух Святой. Toi, tu as l'Esprit Поэтому он Saint. говорит, что вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и вы будете мне свидетелями. Voilà Поэтому pourquoi- ты идешь не своей силою, но силою Духа Святого. Voilà pourquoi on a dit, vous recevez la puissance qui viendra de l'Esprit Saint. Vous allez aller me témoigner. Voilà pourquoi toi, tu recevras cette puissance pour aller témoigner. Ты примешь силу, Tu recevras la puissance когда сойдет на тебя Дух quand Святой. l'Esprit Saint sera en toi. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, проповедь Евангелия la prédication ou bien annoncer l'évangile, – это обязанность каждого верующего. c'est une obligation pour chaque chrétien. Другими словами, я перефразирую и приду свой перевод. D'autres mots, je suis en train de péréphraser et d'apporter ma traduction. Я и ты. Toi et moi, Нам приказано проповедовать. nous avons été commandés à porter l'évangile. Аминь. Amen. Это не, конечно, это не сильно дальний перевод. Ладно, хорошо. Ça, ce n'est pas Хорошо. une traduction synodale. Хорошо. Это не сильно дальний, это близкий перевод. Ce Хорошо. n'est pas une traduction qui est lointaine, mais c'est une traduction proche. Аминь. Amen. Ты и я послушайте. Toi et moi, écoute-moi. Бог тебе поручил самое главное. Le Seigneur t'a donné ce qui est plus important, То, что беспокоит его сердце, если так можно говорить. ce qui touche, ce qui a trait à son cœur, Спасение других людей. c'est-à-dire apporter le salut à d'autres personnes. Ты не спасаешь, я не спасаю. Tu ne sauves pas, moi je ne sauve pas. Мы призваны делиться благою вестью. Nous sommes appelés à partager, à témoigner Мы призваны l'évangile. свидетельствовать. Nous sommes appelés à témoigner. Знаете, самое первое свидетельство – это свидетельство об Иисусе Христе, которое сопровождается свидетельством моей жизни. Le premier témoignage, c'est le témoignage par rapport à Jésus-Christ qui s'accompagne avec le témoignage de ma vie. Аминь. Amen. Горе мне, Il dit malheur à moi если я не благовествую. si je n'annonce pas l'évangile. Это послание, чтобы пробудить церковь. Et c'est un message pour réveiller l'église. Потому что мы становимся теплыми, мы, ну классно, пришли, собрались, мы уже пересмотрели, мы даже не думаем о том, что людям нужно спасение вокруг нас. Nous devenons un peu tièdes, tout va bien. Nous ne pensons même pas que les gens qui sont à côté de nous, ils ont besoin d'être sauvés. Есть одно из вещей, которое мне, честно, отвратительно в этом городе, я скажу. Il y a une de ces choses dans cette ville que je n'aime pas. Рост церкви должен быть не за счет передвижения верующих, а за счет спасения новообращенных людей. La multitude ou bien le développement des églises ne peut pas être par rapport au mouvement des chrétiens des églises à l'église, mais du fait que les personnes qui ne sont pas chrétiens, qui donnent leur vie pour le Seigneur. Общее количество все не меняется. La qualité, Если la можно так говорить, quantité, общее количество верующих не меняется. Но то, что перерекировки там, туда-сюда, ну смысл. Мы должны идти в мир, проповедовать миру, чтобы люди из мира приходили в Дом Божий. le fait que les chrétiens vont d'église en église, les chrétiens ne grandissent pas, mais il n'y a pas de différence, mais on a besoin d'aller dans le monde pour que les gens donnent leur vie à Jésus. Аминь. Amen. Мы призваны пойти, не ловить в чужих аквариумов рыбу. Мы призваны пойти в свои сети, прийти там, где не воду, туда бросать и ловить рыбу. Ты призван к этому. Nous sommes appelés pas d'aller pêcher les poissons dans l'aquarium d'autres, mais plutôt d'aller là où il y a un endroit libre pour pêcher là-bas. Жатвы много. La moisson est grande. Жатвы много. La moisson est У grande. нас нет оправдания перед Богом, что нет жатвы. Nous n'avons pas une justification devant Dieu pour dire qu'il n'y a pas la moisson. Бог сказал, есть жатва. Dieu a dit, il y a la moisson. Посмотри вокруг вас, как нивы побелели. Regarde à côté comment tout est prêt. Нужны делатели. On a besoin des ouvriers, de ceux qui vont faire le travail. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout.
нужны делатели. On a besoin des ouvriers. И церковь, Et l'église, наш ориентир как церковь, notre orientation comme église, погибающий мир. c'est le monde qui est en perdition. Погибающий мир. Le monde qui est en perdition. Погибающий мир. Le monde qui est en perdition. Погибающий Le мир. monde qui est en perdition. Погибающий мир. Le monde qui est en perdition. Амен. Amen. Люди должны услышать Евангелие. Les gens doivent entendre la bonne nouvelle. Ты и я, мы должны проповедовать. Toi et moi, nous devrons apporter l'évangile. Мы должны приводить людей ко Христу. Nous devons amener les gens à Jésus-Christ. Мы должны делиться тем, что Бог совершает. Nous devons partager ce que le Seigneur accomplit. Не ты совершаешь. Ce n'est pas toi qui accomplis. Послушайте, если Бог мне еще не дал дом, это не говорит о том, что Бог тебе дом не даст. Поэтому я и тебе буду проповедовать, что Бог дает дом. Почему люди очень часто они ограничивают Бога своим уровнем? Если Бог мне еще не ответил, а как же я тому скажу, что еще ему Бог даст? Не твое дело, не мое дело. Si le Seigneur ne m'a pas encore donné la maison, ça ne veut pas dire que je ne peux pas témoigner, dire que Dieu donne les maisons. Parce que souvent les gens sont limités du fait que Dieu ne l'a pas béni. Ils se disent, pourquoi je vais dire que Dieu fait cela alors dans ma vie il n'a pas encore accompli. Amen. Amen. Люди очень часто этим себя ограничивают. Но я его скажу ему, и он скажет, а ты сам. И человек сразу внутри, он себя, блокировка. Я не смогу ему сказать, потому что сказать, ты сам. Послушайте, ты говоришь не о себе, ты говоришь о Боге, которому все возможно. Souvent les gens sont limités du fait que le Seigneur n'a pas encore accompli dans leur vie. Ils se disent, mais comment je vais partager? Non, écoutez, tu ne parles pas de toi, mais tu parles de Dieu. Tu dis que tout est possible. Amen. Amen. Церковь слово жизни. La parole, l'église parole de vie. Наш взор должен направлен к этому миру. Notre vision, ça doit être tourné vers ce monde. Сострадание. Nous devons avoir la compassion. Молиться за этих людей. Prier pour ces personnes. Чтобы они спаслись. Que ces personnes soient sauvées. Мне все равно, президент, замминистр, если ты не спасен, ты не спасен. Peu importe, président ou bien l'adjoint ministre, si tu n'es pas sauvé, tu n'es pas sauvé. И Библия говорит, что я как верующий должен проповедовать. Et la Bible déclare en tant que chrétien, je dois apporter l'évangile. Ищите, как это сделать. Et chercher comment. Молитесь об этой стратегии. Prier par rapport à cette stratégie. Бог даст себе стратегию. Le Seigneur te donnera la stratégie. Бог откроет тебе, Он покажет тебе. Le Seigneur va t'ouvrir, il va te montrer. Но молись об этом. Mais prie par rapport à cela. Господь, Seigneur, я хочу быть делателем. je veux être un des ouvriers. Я хочу быть и те, которые с тобой собирают Je жатву. veux être comme avec ceux qui vont récolter. Кто не собирает со мной, тот расточает. Celui qui ne récolte pas avec moi, c'est celui qui dépend. Я хочу собирать урожай с тобой, Je Господь. veux récolter la moisson avec toi. Я хочу собирать урожай. Je veux récolter la Всем, что у moisson. тебя есть, думай, какие-то идеи, какие-то творчество, делай для того, чтобы ты мог проповедовать. Tout ce que tu as, pense peut-être des idées, peut-être la manière de faire des choses. Pense comment tu peux apporter l'évangile. Но ты должен, и я должен проповедовать. Et toi et moi, nous devons apporter l'évangile. Давайте будем молиться. Nous Аллилуйя, allons Господь prier. Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Господь, Ты здесь среди нас. Seigneur, tu es parmi nous. Ты сказал, идите по всему миру и проповедуйте Tu as Евангелие. dit aller dans tout le monde et apporter l'évangile. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие. Dis dans le monde, apporter l'évangile. И апостол Павел говорит, что это наша необходимая обязанность. L'apôtre Paul déclare c'est notre obligation. Господи Божий, Ô Seigneur Dieu, Ты сказал, tu as вы déclaré, примите силу, vous recevrez la puissance. когда сойдет на вас Дух Святой. Quand l'Esprit Saint sera sur vous, И вы будете мне et свидетелями. vous serez mes témoins. Мы прежде всего являемся Твоими свидетелями, Nous sommes Господь. d'abord, Seigneur, tes témoins. Свидетель – это тот, кто говорит о том, что он видел, о том, что он знает. Le témoin, c'est celui qui dit, qui partage ce qu'il a vu et ce qu'il connaît. Господи, Ô Seigneur, мы хотим быть свидетелями. nous voulons être des témoins. Благослови эту церковь. Bénis cette église. Благослови церковь Слова жизни. Bénis l'église, parole de Dieu. Благослови нас, Господь Бог. Bénis-nous, Seigneur. Чтобы Dieu. наш взор, Que notre мы не vision, занимались только внутренним строением. que nous ne soyons pas à faire la construction, le bâtiment intérieur. Но, Господь, чтобы мы обращали внимание, что есть мир, есть люди, которые погибают вокруг нас. Et que nous faisons attention qu'il y a le monde, il y a des gens autour de nous qui sont en train de mourir. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. И славим имя Твое святое. Et nous élevons ton nom. Alléluia. Alléluia. Аминь. Amen. Послушайте, Écoutez, израильский народ, le peuple d'Israël, еврейский народ. le peuple juif, Когда мы изучаем Библию, мы смотрим, что
єврейський народ – це як прообраз церкви. Et quand nous étudions la Bible, nous voyons que le peuple juif, c'est un exemple de l'Église. Comme un prototype de l'église. C'est comme un prototype de l'Église. Итак, Et voilà. в Ветхом Завете Dans l'Ancien Testament, евреи – это были народом Божьим. les Juifs, c'était le peuple de Dieu. Чтобы кто-то Pour que quelqu'un мог стать puisse se mettre, евреем, devenir juif, это было невозможно, если он не c'est родится impossible. им. S'il n'est pas né juif. Но он мог обратиться в иудаизме. Mais il pouvait se convertir dans le judaïsme. Ему нужно, все народы, им нужно было оставлять свои города, свои дома, свои там, и стекать там, где был храм. Et tout le monde devait laisser leur maison, tout ce qu'ils avaient pour venir là où il y avait le temple. Чтобы там, Que là-bas, называется прозелитизм. То есть, чтобы как свою веру, как, так скажем, они были неверующими, они были язычниками, и они принимали иудейскую веру. Они не становились иудеями, но они теперь начали жить по обычаям иудеев. Но все равно была разница между ими и иудеями настоящими. et toutes ces personnes venaient là-bas, ils se renonçaient à leur religion, ils prenaient la religion, le judaïsme, ils ne devenaient pas des juifs, mais ils vivaient selon les traditions des juifs. Mais ils étaient quand même séparés des juifs de naissance. Это Ветхий Завет. Et c'est l'Ancien Testament. Библия говорит тебе в Новом Завете. La Bible déclare maintenant dans le Nouveau Testament. Послушай внимательно. Écoutez-moi très bien. Вы есть храм. Vous, vous êtes le temple. Ты храм. Tu es le temple. Я храм. Moi, je suis le temple. Ты храм. Tu es le temple. Мы все храм. Nous sommes tous les temples. И Бог говорит тебе в Новом Завете. Et le Seigneur dit maintenant dans le Nouveau Testament, Не нужно, чтобы люди пошли в храм. il n'y a pas besoin que les gens puissent aller dans le Теперь temple. храм идет к людям. C'est le temple qui va maintenant vers les gens. Послушай внимательно. Écoutez-moi très bien. Теперь не люди должны прийти в храм, чтобы там принимать иудейскую веру. C'est pas les gens qui doivent venir maintenant dans le temple pour recevoir ou bien se convertir. Ты и я. Toi et moi. Мы являемся теперь храмами для Духа Святого. Nous sommes maintenant le temple de l'Esprit Saint. И мы уже посланы теперь. Et nous sommes maintenant envoyés. Мы не ждем, пока придут сюда. Nous n'attendons pas que les gens viennent vers nous. Мы теперь C'est nous maintenant. идем к людям. Nous allons vers les gens. Теперь ты и я, мы должны идти к людям. Maintenant, toi et moi, nous devons aller vers les gens. Бог поменял план спасения. Le Seigneur a changé le plan du salut. Мы должны идти к людям теперь. Nous devons maintenant aller vers les gens. Ты должен идти к людям. Tu dois aller vers les gens. Я должен идти к людям. Moi, je dois aller vers les gens. Ты храм, который передвигается. Tu es le temple qui se déplace. Итак, иди к людям. Et maintenant, aller vers les gens. У тебя есть Дух Святой. Tu as l'Esprit Saint. У тебя есть сила. Tu as la У тебя puissance. есть помазание. Tu as l'onction. Запомни одно. Никто и ничто не сделает тебе зло. Rappelle, personne et rien ne te fera du mal. Амен. Amen. Дайте Богу большую славу. Acclamons pour le Seigneur de Alléluia. la gloire. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ. Le Seigneur est bon. И милость Его во веки. Et Мизерикорд. sa miséricorde est de siècle en siècle. Амен. Amen. Бог благ, и Он среди Le нас. Seigneur est bon, il est parmi nous. И мы будем сегодня это слово, которое мы услышали, Et nous allons maintenant, aujourd'hui, cette parole que nous avons entendue, запечатлять. nous allons Печать maintenant поставим. mettre un tampon dessus. Запечатаем это слово. Nous devons maintenant un Чтобы tampon наше dessus. свято оно осталось у нас. Qu'elle nous demeure en nous. Погибающий мир. Pour le monde en perdition. Погибающий мир. Le monde en perdition. Временами перестань молиться о своих нуждах. Временами. Parfois, arrête de prier de tes besoins. Молись за мир, который погибает. Prie pour le monde qui Ищи est en Царство perdition. Божие. Et il recherche la И parole Бог de Dieu. позаботится о твоих делах. Et le Seigneur va s'occuper de tes affaires. Пожалуйста. Je t'en prie. Временами убери эту постоянно. Господи, моя нужда. Господь говорит, а моя нужда. Люди, которые погибают. Parfois, tu es là, tu pries, Seigneur, mes besoins. Pas Seigneur, mes besoins. Mais le Seigneur te dit, mais moi, mes besoins. Qui prie pour ça? Бог говорит, моя нужда это эти люди, которые идут в ад. Mes besoins, ce sont ces personnes qui vont en enfer. Кто пойдет к ним? Qui ira vers ces gens? У меня был только один сын. Et il avait seulement un seul fils. Я уже и так его послал к вам. Je l'ai déjà envoyé vers vous. Кого мне еще послать? Qui encore une fois envoyé? Вас посылаю. C'est vous que j'envoie. Аллилуйя, Господь, мы благодарим за этот хлеб и за этот виноградный сок. Alléluia, Seigneur, nous te remercions pour ce pain et pour ce jus de raisin. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Это образы. C'est un prototype Твое тело и твоя кровь. de ton corps et de ton sang.
Gospod, Ti kažeš každi raz kada mi primem učastje v tom, Seigneur, tu as dit chaque fois que nous sommes à la table du Seigneur, mi вспоминаем Твою смерть. nous devons nous rappeler de ta mort. Мы благодарим Тебя, Господь, и славим Тебя Nous te remercions, Seigneur, et nous te glorifions за хлеб, pour le pain, за виноградный сок. pour le jus de Мы raisin. верим, что есть сила и есть жизнь в этом. Et nous croyons qu'il y a la puissance et il y a la vie en cela. Господи, благослови этот хлеб Seigneur, bénis ce pain и благослови, Господь, также Твою кровь. et bénis également ton sang. Пусть все благословения, которые с ними связаны, Et que toutes les bénédictions qui sont rattachées avec eux придут в жизнь каждого из нас. viennent dans la vie de chacun d'entre nous. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Слава Богу. И сейчас Gloire à Dieu. вам будут раздавать сок. On va vous donner le jus. Аллилуйя. Alléluia. И вы поэтому пока просто молитесь за себя, молитесь за свое сердце, за свою жизнь, Pour le moment, priez en vous, priez pour votre cœur, priez pour votre vie. чтобы мы принимали участие Et que в благоговении перед Богом. en se mettant à la table du Seigneur, que nous soyons en bonne position devant le Seigneur. Знаю я, что место есть, где для меня благодать и Аллилуйя. милость льешь без Аллилуйя. конца. Где вся любовь Аллилуйя. Твоя Господь ко Иисус. мне течет рекой, Аллилуйя, Господь течет Иисус. с небес. У креста, Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. возложу Благодарим жизнь Тебя, Господь. свою, Благодарим, благодарим, благодарим Тебя, Господь. всегда Благодарим Тебя, пред Господь Бог. Тобою я, Благодарим, там, благодарим, где благодарим грех Тебя, Господь. убелил, Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. О, Иисус. Oh Jésus, Ты проливал свою драгоценную кровь. tu as versé ton saint sang. Аллилуйя. знаю я, Аллилуйя, Иисус. что у Аллилуйя, греха там власти нет. Ира баба бабулулу синдоро брешира багабеле беле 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 беле. Сердце там и с Аллилуйя. Богом мир и прощение. Аллилуйя, башинда рабаши гере гере булулу сиро бобо бидара багабеле Где беле беле беле. вся любовь Аллилуйя. Твоя ко мне Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, течет Jésus. с рекой. Ира баба баби биди биди бидара багабеле беле беле беле. Аллилуйя. Alléluia. У креста, Аллилуйя, возложу жизнь свою, трепещу всегда пред Тобою я, там, где грех убелил, Аллилуйя. кровью Аллилуйя. Ты окропил, и в Аллилуйя. долгу Аллилуйя. всегда пред Тобою я, у креста, Да, Иисус. Oui, Seigneur. возложу жизнь Благодарим Тебя, свою. Господь Иисус. Nous te remercions, Seigneur Jésus. Всегда пред Тобою я, там, где Аллилуйя. грех Аллилуйя. убелил, кровью Ты окропил, и в долгу всегда пред Тобою я, Иисус. Аллилуйя. Alléluia. Иисус. О,
Спасибо тебе, драгоценный Иисус. Merci, cher Jésus. Благодарим тебя, Господь, за хлеб Nous te remercions pour le и за pain твою кровь. et pour ton sang. Но прежде всего, Боже, мы просим, чтобы ты простил каждый наш грех. Avant tout cela, nous voulons demander que tu puisses pardonner chacun de nos Прости, péchés. Господи Боже, наши грехи и омой нас своей кровью. Pardonne-nous nos péchés et lave-nous au travers de ton sang. Да, Господь Иисус, Боже, мы были чистыми пред Тобой, Oui, Господь. Seigneur, pour que nous soyons purs devant toi Чтобы, Боже, мы могли ходить в Твоей праведности, et que nous pouvons marcher dans ta sainteté, Твоей святости и чистоте. dans ta sainteté et dans ta pureté. Благодарим Тебя, Господь, за силу, которая есть в этих образах. Nous te remercions pour ta puissance qui se trouve dans la Sainte Seine. И я верю, Господь Бог, Et je crois, Seigneur что Dieu, принимая участие, вкушая, Господь Бог, que mangeant en prenant la Sainte Seine, Боже, мы получаем исцеление, nous allons мы recevoir la получаем guérison. освобождение, Nous allons мы recevoir, получаем исцеление внутренних гран. nous allons avoir la guérison à Мы получаем, l'extérieur. Боже, прорыв в нашей жизни. Nous allons recevoir Мир Твой, Господь Боже, приходит в наши сердца. ta paix vient dans notre cœur. Господи Боже, мы благодарим Oh Тебя. Seigneur, nous te Благослови этот хлеб, который есть Твое тело, Господь. bénis ce pain qui est ton corps, Seigneur. И благослови, Господи Боже, этот виноградный сок, который есть прообраз Твоей крови. Et bénis ce jus de raisin qui est à l'exemple de И ton мы sang. участвуем, Боже, в этой заповеди, Et nous sommes en communication dans ce commandement в послушании Твоему Слову. par rapport à ta parole, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Можем вкушать от хлеба, потом Nous можем allons быть. prendre du pain et puis prendre le sang. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Спасибо за Твое тело. Merci pour ton corps. Спасибо за Твою кровь. Merci pour ton sang. Господь, мы еще раз утверждаем, что мы принадлежим Тебе. Seigneur, nous confirmons une fois de plus que nous t'appartenons. Ты Егова Адонай. Tu es Yehovah Adonai. Значит, Бог хозяин. Ça veut dire que Dieu propriétaire. Мы принадлежим Тебе. Nous t'appartenons. Мы принадлежим Тебе, Господи Nous Божий. t'appartenons, Seigneur Dieu. Господи, мы принадлежим Тебе. Seigneur, nous t'appartenons. Помоги нам Aide-nous иметь это осознание. à avoir cette révélation. Помоги нам, Боже, Aide-nous ходить de marcher с пониманием и осознанием, что мы ходим перед Тобой. avec la compréhension que nous marchons devant toi. Помоги нам Aide-nous осознать, что в нас есть сила и помазание Святого Духа, à reconnaître à l'intérieur de nous, il y a la puissance et l'onction de l'Esprit Saint которым мы сможем творить великие дела. et qui nous permet de faire des grandes œuvres. Спасибо Тебе, Merci. что проповедь Евангелия Que l'évangile, – это часть нашей жизни. c'est une partie de notre vie. Проповедь Евангелия L'annonce de – l'évangile, это наша обязанность. c'est notre responsabilité. Проповедь Евангелия L'annonce de – l'évangile, это сердце Евангелия, сердцевина Евангелия. c'est le cœur, c'est le centre de l'évangile. Благодарим Тебя, Nous te remercions что Ты удостоил нас этой честью et que tu nous as fait ce privilège нести d'apporter самое ценное ce qui était plus, спасение людям. qui est le salut des gens. Ты не ангелам поручил это. Tu n'as pas fait confiance, tu n'as pas donné ça aux anges. Ты не ангелам дал это задание. Tu n'as pas donné cette mission aux anges. Ты дал это сынам человеческим, нам, значит. Tu as donné au Fils de l'homme, nous. Спасибо Тебе, Господь, за это доверие. Merci Seigneur pour cette confiance. Благодарим и славим Тебя. Nous te remercions et nous te glorifions. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дайте Богу славу, Бог верен. Acclamons pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Бог верен, и Он Le здесь. Seigneur est fidèle et il est parmi nous. Слава Богу, святые Божьи люди. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.